Мой народ! Придет весна. Земля обновляется. То, что было мертво, вновь оживает. Все меняется. Моя жена подарила мне дитя. Прекрасного, замечательного сына. Я держал его, и он был так же красив, как сияющий сын Одина Бальдр. Мое сердце переполняло любовь к этому дитя. Но боги оборвали его жизнь. И я не знаю почему. У них свои причины. Но матери сложно такое принять. Потерять ребенка, которого она носила в своей утробе. Но воле богов противиться нельзя. У них иные планы. И со всем смирением мы должны принять их волю. Конунг Харальд и мой брат Бьорн покинули Йорк. И саксы вновь захватили город. В наших планах на этот год было собрать армию, отправиться в Йорк и забрать его обратно, как часть империи Каттегата. Я ожидал, что мой брат Хвитцерк вернется вместе с конунгом Олафом и его армией. Мы собирались напасть на Йорк вместе. К сожалению, их здесь нет. Я знаю, знаю. Кое-что изменилось. Здравствуй, Хвитцерк. Бьорн. Куда ты направляешься с такой большой армией? Поддержать Ивара, полагаю? Наоборот. Напасть на него. Напасть на Каттегат вместе с конунгом Олафом. И с тобой, полагаю. Брат мой, это самый счастливый день в моей жизни. Как странно, что наши пути так пересеклись. Почему странно? Разве это не было предрешено? Нам суждено убить Ивара. Несмотря на его злодеяния, он все еще наш брат. Не постыдно ли это в глазах богов? Я так часто спрашивал богов, почему я спрыгнул с корабля. Почему я покинул Утбы, чтобы присоединиться к Ивару. Почему я позволял Ивару унижать меня, смеяться надо мной? Все эти годы я спрашивал об этом богов и самого себя. Но теперь я знаю почему. Я знаю свою судьбу. Мне суждено убить Ивара. Мой народ, мы не станем рисковать. Мы не пойдем на Йорк. Вместо этого, признавая нашу собственную уязвимость, мы обновим и усилим защиту нашего великого города. Да. Я с вами. Я говорю от вашего имени. Да. Пусть те, кто хочет уничтожить нас, знают это. Им никогда не захватить Каттегат. Мы, без сомнения, победим! Боги на нашей стороне! Да! Боги любят нас! Да! Мы народ! Ивар! Ивар! Один! Ивар! Один! Ивар! Один! Ивар! Один! Ивар! Один!